Представляете, в нашем Подмосковье за последние годы погибло 36 миллионов елей. И все из-за небольшого жука, короеда, типографа. Такие деревья нужно вырубать, а на их месте сажать новые. Участвуйте в акции «Наш лес. Посади свое дерево». Приезжайте в субботу, 12 сентября с 10 утра до 2 часов дня на одну из площадок в лесах Подмосковья. Подарим лесу жизнь. Подробная информация на сайте посадисвоедерево.рф.